Если вы не можете избавиться от кашля, боли в горле или мокроты, то приготовьте и выпейте это волшебное средство. Для этого возьмите чайную ложку меда, добавьте щепотку соли, щепотку куркумы и немного молотого черного перца. Тщательно перемешайте и выпейте. Оно подействует на горло как натуральное лекарство, мгновенно облегчая боль. Так что не откладывайте, а возьмите на вооружение это эффективное средство. А если хотите полный сборник рецептов от кашля, пиши в комментариях слово «сборник» или забирайте его в моем блоге. Ссылка в описании профиля. Пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь.